Освячення. мітраїзм? Mm -hmm. Ага. Тобто про римський мітраїзм ти читав, або про все іранський? Э, э, ну, Про іранський я так сильно не зустрів. Ну, Якісь там про містерії, наприклад. А те, що ну, культ, як би Бога Сонця, про те, що він з гори вийшов. Це ж іранське, правильно? Ну, э, да, ну, е, да, это... Иранская, которая была распространена в Рим, есть как бы вообще четыре основных ветви митроизма. Oh Первое это, допустим, ведический митроизм, где чисто вот все по ведам. И у используется что-то одно из Всевышнего. И, допустим, ведический митроизм он зафиксирован на микроженских камнях. Где микроженские камни водятся, ты знаешь? Микрожинские. Микрожинские. Недалеко от Прильвицы, то есть это территория Германии, там были найдены камни, на которых, ну это даже в брошюре «Веда и Митроизм» приводится еле процарапанное изображение, где просто очерчена голова, лучи, и верхний луч там стилизирован под буквицу «М», ага. и внизу подписано «Итра». Я бачу, что забрал. Вот. То есть есть славянский ведический митроизм. Это непосредственно э, разновидность э, ведической традиции, которая э, является как э, сокращенной, упрощенной версией всей ведической традиции. То есть... Э, Сложно это так сразу объяснить, но получается, что в ведической традиции изначально была встроена такая как бы уже функция, что есть несколько сокращенная версия всех ведических знаний для того, чтобы если появляется какой-то не совсем разумный человек или какой-то народ или еще что-то такое, чтобы им объяснять как бы в сокращенном виде. Или если какая-то часть народа одичала где-то вследствие каких-то там ситуаций, что также в принципе бывало. Есть вторая версия митроизма, ну вернее как следующий этап митроизма, это индийский митроизм, где снова эта часть ведической традиции, однако, в индийском митроизме уже э, потеряна сама суть идеи митроизма. И индийский митроизм — это как языческий культ бога Митры, по сути дела. Митра — это уже воспринимается не как Всевышний, а как один из богов. Или в индийской культуре там сложная с этим ситуация. Там могут говорить, что вообще Всевышнего нет. И все боги это сами по себе или могут говорить, что все боги в равной степени являются всевышним там Кришной, Вишну, Брахмой или что-то в таком духе. И мы разумны. И, и мы или не мы, то есть ну там куча разных э, вариантов того, как разных школ. По большому счету, смотри, есть христианство, которое борется с католицизмом, католицизм, который борется с протестантизмом, там еще куча сект вот этих. Но если взять вообще все христианство, рядом поставить иудаизм и рядом поставить ислам, а в рамках ислама также есть суниты, шииты, суфии и еще э, некоторые разновидности. В рамках иудаизма есть сефарды, ашкинази, талмудисты хасиды там и многие другие какие-то версии иудаизма. Но если вот даже три эти штуковины рядом поставить, то все равно между ними будет намного меньше разницы, чем даже между двумя версиями одного и того же культа в Индии. Тот же шиваизм в Индии настолько разновариантный, что с одной стороны шиваизм... Есть как чисто ведическое учение, что э, львовские, когда туда ездили, они фактически э, ну, как пришли к выводу, что те шиваиты являются нашими братьями духовными. Yeah. А yeah. что? Yeah. Чем являются? Братьями нашими духовными. Mm -hmm. а, а есть версии шиваизма, где шиваизм это как тантризм призвание низших всяких сущностей и деградация, короче говоря. И между этим еще целый спектр есть восприятие Шивы как безличностного света. Отсюда происходит даже вот эта штуковина, которая называется Брахма Кумарис, или, ну, они преподают Раджа Йогу в западном мире, как правило. Хотя вот их на система вообще это находится на стыке шиваизма, брахмаизма и некоторых дуарийских учений. Плюс это все попытались под современность заточить еще. Так что такие вот справы, когда... И в Индии митраизм стал просто как языческий культ еще одного бога или еще одного проявления Всевышнего без понимания того, что митроизм это, собственно, должен быть как микрокопией или уменьшенной копией ведической традиции в целом. Это как матрешка или как алатара, где вот в сварке еще один алатара, допустим. Так и митроизм это в рамках ведические, я имею в виду, yeah. Дальше есть еще иранский митроизм. Иранский митроизм, в отличие от индийского, там не было такой деградации. Более того, та деградация, которая была, была остановлена Заратуштрой. И в Иране ведическая традиция переродилась в форму зороастризма. И митроизм, как и в ведической традиции, играл роль некого авангарда когда вот вперед невеждам сначала дают метроизм, а потом дают уже зарастризм. И в таком виде он перешел и в Римскую империю, собственно говоря. Можно еще раз, я какому по потом дают? Ну, сначала они местным окружающим народам, народам Кавказа, народам армянского Нагорья давали метроизм, и только потом давали зароастризм. Угу. Потому что у них зороастризм был аналогом ведической традиции, ну и митроизм аналогом митроизма. И позднее митроизм с трех сторон перешел в Римскую империю. Митроизм как а, а, славянское ведическое учение, митроизм а, иранского происхождения и э, часть гелиопольского египетского культа. Все это, соединившись, сформировало римский митроизм. А, а гелиопольский культ мы не разобрали египетский? Э, Гелиаполис, Солнцеград, это город, где был самый мощный культ э, Ра в Египте. То есть тоже очаг, средоточие ведической традиции. Ну, Гелиаполис, это же так его назвали? А э, греки. А э, греки нынешнее название Каир. Ну, как бы Каир, он сейчас занял и Гелиаполис, и Мемфис. Там это рядом было два города древних. Гелиаполис как столица чистой версии ведической традиции. Мемфис как столица более философской версии ведической традиции. Ну и всякие там окрестности этих городов и мелкие поселения. Сейчас это все срослось в один огромный Каир. Не такой, правда, уже огромный, но все равно. А там в Египте еще мощным а, центром были Фивы, Абидос и некоторые другие города. В Абидосе там а, культ Асириса был очень сильный. Ну не только Асириса, там в разные времена а, там еще был тоже мощный культ Себека и того же сета, то есть, ну, это уже отдельная история. А Фивы — это центр культа ОМОНа. С одной стороны, да, там тоже ведические знания у жрецов ОМОНа были, а с другой стороны, они были заражены идеей того, что можно нормально смириться с идеей деградации, и пусть себе люди деградируют, главное самим себе знания приберегать. И вот так, то есть есть четыре версии метроизма. Ну а чем метроизм в Римской империи изначался? Что? Чем изначался особливо метроизм в Римской империи? А, Митроизм Римской империи был самой простой версией именно ведического митроизма. Потому что, допустим, Индийский митроизм, он уже не совсем ведический, он уже достаточно сильно отошел от ведических э, каких-то прототипов и уже стал скорее просто одним из многих индийских культов. А э, если тогда убираем это, этот вариант и оставляем славянский, э, иранский и римский. Получается, римский как гибрид славянского, иранского и египетского, плюс местных культов Гелиоса, стал, ну, поскольку он был синкретическим, то в нем уже внутри были многие противоречия. Ведь когда учение чистое, когда оно вот прямо вот так, как оно есть, оно ну как монолитное, можно сказать. А когда оно состоит из как разных элементов, с разных стран, с разного языка, то это тяжело уже. То есть получается, что знание, получается, что астрология, получается, что много чего по обрядности римский метроизм заимствовал, как ты думаешь, откуда? Откуда, откуда? Ну, из Греции, не знаю откуда. Из Египта. Мы же не говорили, что Греция является... Ну да, но я подумал, что есть и там астрология, и что-то. Ну, а египетские зодиаки, то есть, есть храмы, где изображается богиня Нут, богиня Неба, и на ней изображаются лодии богов, то есть, ну, знаки зодиака, по сути дела. И зодиак, ну, зодиак как именно круг из животных это все-таки греческое изобретение. Однако прототипы Зодиака были в Египте, и при общении с греками, если на раннем этапе это просто лодии с богами, то уже в эллинистический период уже когда в Египте правила династия Птолемеев, уже изображались привычные нынешним людям скорпионы, девы, близнецы, козероги и прочая живность. Но это как бы уже другая история. Суть в том, что много, ну, процентов, наверное, 80 обрядности каких-то сакральных древних знаний и астрологии римский митроизм взял именно из гелиопольского египетского культа. Не из мемфисского, а именно из гелиопольского. Там есть ряд отличий, по которым это можно отследить абсолютно точно. Дальше, философская концепция. Философская концепция того, что уже пришел пророк Заратуштра, который вот спас иранцев от деградации, который указал путь, который объяснил, что не стоит обращать внимание на богов, а стоит непосредственно на Всевышнем сосредотачиваться. Потому что в египетской культуре этот аспект пытался в свое время протолкнуть Эхнатон, но к нему не сильно прислушались. Эхнатона забыли и, по сути дела, на его учение наплевали. Поэтому постепенно в египетском, даже солнечном гелиопольском культе э, начинались уже какие-то языческие элементы с поклонением просто там, Богам. А в то же время в иранской культуре этого не было, так как Заратуштра четко разграничил, что... Конечно же, боги есть. То есть Заратуштра не говорил, что богов нету, что там они плохие, просто он уточнил, что нужно правильно относиться. И в первую очередь сосредотачиваться на Всевышнем. И вот этот аспект отношения к Ахурамазда Митра был перенесен в римский митроизм из иранского митроизма, из араостризма. Дальше. Почитание в первую очередь не концепции с горой, а концепции с убиением Чернобога. Вот эта знаменитая таурекопия, которая вот у нас в Одесском археологическом музее есть небольшие такого размера статуэтки, где изображен митро, убивающий быка. Ну практически во всех музеях, где есть древности тех времен. У нас еще, кстати, есть зеркало с изображением Гелиоса Митра. Ну и много чего другого интересного. Я бачу за. Да. Вот. Так получается что? Получается, что вот вся вот эта концепция связана с Чернобогом, с водосвятием, с очищением с помощью водой. А, вот это из ретринского культа перешло непосредственно. Можно детальнее про это Значит... Эм, что именно детальнейше? Оно растет все с втиления Радагаста mm -hmm. и убийства Чернобога и Кубыка. Угу. Mm -hmm. И у нас тех пор тянулось, так тянулось, тянулось. Mm -hmm. То есть только это тут есть. Mm -hmm. mm -hmm. Ну смотри, что тянулось, тянулось, тянулось. Получается, что с времен э, прихода Радагаста в Европе существовала э, рахманская традиция Радагаста. Ты же об этом знаешь. Центром ее был город Ретро. Так же само, как э, нашим центром был Искрастан, после него э, Галич, после него Львов. Ну, и Львов еще до этого там э, был и был центром, однако потом он сгорел и потом был перестроен, поэтому это отдельная история. А у них в основном город ретро. И, собственно, территория нынешней Германии, Восточная Германия. То есть получается, вот как наши Скрастан изначально, если Львов строился как вообще столица, то Искрастан строился именно как духовная столица. И так же сама Таратра строилась как город, храм, именно город, библиотека, город, город, институт, можно сказать, если на современный язык. И там сохранялись знания, там были очаги метроизма, были священнослужители метроизма, которые учили Европейские народы учили кельтов, совместно с друидами, там, даже к иверийцам отправлялись. Это территория нынешней Испании. То есть все это было... Звитые по темнице традиции бывшего на Ну, кстати, очень возможно. Очень возможно, потому что в метроизме в деградировавших версиях митроизма такое практиковалось, как убийство быка, когда человек типа призывал на себя благодать Митры, что вот он как исполняющий обязанности Митры, и вот пусть все зло войдет в этого быка, убьем быка, и все будет хорошо. Эта же штука вошла и в еврейскую Мифологию, когда там идея жертвенного агнеца. Просто у них пустыни быки не водились, поэтому они, что было рогатое, то и нашли, то и использовали, так сказать. Добрый, ты не можно за историю с чернобогом, я десь колись давно чув, но я точно не помню про его око что-то и про это водосвятие, ты говоришь. Ну Даже да, так? но мы, с, смотри, мы с тобой уже разбирали эту историю раза четыре. Да не. Да, а мы да. разбирали по картинкам эту историю, помнишь? Ну, картинки я помню, но я не помню целостно, я помню только, что я по видео бачу, вот я говорю, с оком с а, водосвят... Другая еще штука, когда Караслав там уточнял насчет того, как Кня... как Чернобог мог родиться сам у себя. Можно быть это не бы и <связь> Ну да, может быть. <связь> вот тут мне уже опровергнуть нечего, поэтому ладно. Итак, получается, что 16 тысяч лет назад падает Луна. Падает Луна, спрочиняет серьезное землетрясение. Какая пата? Да. Как последствия наводнения как последствия разрушения и быта славян, и в то же время разрушение быта подводной цивилизации. У подводного народа Данавов разрушились их купола, купола их подводных городов, а города у Данавов были намного больше, чем наши. Если наш город не мог, ну из-за природных особенностей энергетических свойств человека и взаимодействия с Землей не разрешалось, чтобы население перевышало, чем 10 тысяч человек. То есть, допустим, 9 тысяч, 9 тысяч 500 и все. Дальше уже старались расселять, как -то. и чтобы все равно рядом были центры, могли строиться несколько городов рядом. То есть это как, допустим, Гелиаполис и Мемфис. Или, допустим, как Киев и Солнцеград. Ведь там не только, там был Киев, был Солнцеград, был Родень, был Рассен. И все это постепенно то уничтожалось, то подчинялось, как бы, ну, врастало в Киев, как Гелиаполис и Мемфис вросли в село под названием Каир. У Данавов же изначально города были огромные, то есть, по сути дела, если у нас как у нас страна, и получается вот здесь населенный пункт, точка, вот там пункт, а, а у них под водой это неудобно делать. Им удобнее сгруппировать все в одном месте. В одном месте огромный город и там э, все и сельское, ну не сельское, а аналог сельского хозяйства, и допустим какие-то промышленные соединения и так далее. И там э, хоть э, купола и разрушились, но там есть целый ряд ведах это тоже описано, потому что если бы просто все рушится, они бы утонули, никто бы не вылез. Но суть в том, что там э, когда основной купол, именно физический купол разрушается, там на некоторое время включаются энергетические купола, которые все равно не пускают воду. У них ограниченный запас времени работы, и когда это происходит, есть выбор или уйти с этого города на лодках, там на чем есть, или отремонтировать купол. Ну и потом, если ни того, ни другого не сделать, то энергетический купол разрядится и вода их затопит. Получается, что тогда значительная часть донавов, и причем здесь не то, чтобы просто какая-то часть донавов или даже большая часть донавов, а именно это была государственная программа донавов, они хотели захватить часть Европы. По Европе прошли э, приливные волны потопов, поэтому население Европы было серьезно э, уменьшено, плюс э, города были порушены и европейские славяне были очень слабы и практически ни на что не способны. Ну и голыми руками приходи, режь, ломай, там, что хочешь, что с ними и делай никаких ну как начали они уже что-то отстраивать и там старинные города восстанавливать но все равно то есть их еще можно было голыми руками практически брать и донавы естественно вылазили в Европу уничтожали славян захватывали территории ставили свои кордоны ну по государственной программе своей